Поведу тебя через море, и расступлются горы, станут твоим путем. А когда вдруг поднимутся волны, в страшных бурях я буду твоим кораблем. Поведу сквозь пургу за собою, но от сильных ветров непременно укрою тебя. Повторяю, лишь следуй за мною, и тогда не притнется об камень твоя нога. Поведу тебя через горе, через слезы, что жгут, достигая до самой души. Но однажды уйдет все былое, мои руки отрут эти горькие слезы твои. Нам придется идти под солнцем, будет больно сквозь гучие слезы смотреть небеса. По горячим пескам пустыни буду рядом идти, чтоб поддерживать там тебя. Нас не ждут на дорогах просторы, по которым легко и спокойно мы сможем пройти. И в тени у ручья нам отдых предназначен не будет, пока мы с тобою в пути. Я тебе обещаю, как пастырь, как добрый наставник, спаситель и любящий друг. Я тебя никогда не оставлю, только следуй за мною, не ищи свое счастье вокруг. И когда мы пройдем все дороги, я открою тебе двери дома, где любят и ждут. Обнимая тебя на пороге, покажу тебе место, где сможет душа отдохнуть. Подарю тебе небо навечно, покажу тебе то, о чем ты никогда не мечтал, и усталость покинет плечи. Наконец-то ты дома, я долго тебя здесь ждал. Аминь.